5 фишек нашего проекта. Погнали! Сильная въездная группа, грубый бетон, ржавый металл и подсветочки. Фасады из старинного кирпича, 1870 год. Пальцевая кровля из металла. Своя терраса и окна из теплого алюминия. Озеленение. Стоп. Вставляем фотки. Фишек еще очень много. Но, к сожалению, YouTube пропускает только короткие ролики. Подписывайся и следи за нами.